Oh, man. Hey, man, to... Давай, урежьте марш. Маэстро, урежьте марш. Oh. Эй, Баргузин, пошевеливай, вау. Что? Эй, Баргузин, пошевеливай, вау, молодцу, плыть недалече. Не, nee, я только чеченского могу. Ты чеченец? Да. Yeah. Давай, с удовольствием послушаем. Só com sério e claro, Ну, это же не чеченская песня. Чеченская? Народная? Ну, не старая. Не старая, да? Да, но... А тебе сколько лет? Мне 20. 20? Ты молодец. Вот чеченская, старая. Да, хочу. Слышу, Ты молодец. А, а как строит как называется инструмент, и как он строит? Ponder. А строят как гитара шестиструнная или по-другому? Нет, у, у него только три струны. А ну, как... как балалайка? Я не знаю, как балалайка строят. Ну, вот ре, ля, до. Ре, ля, кварта, а, а, ля, до. Ну, странная третья струна, я понял тебя. Да. Ага. Я, я понял. А ты скажи мне, 20 лет тебе ты, ты в армии уже служил или нет? Нет. Что ты думаешь, если позовут воевать на Украину, как ты к этому относишься? вот, мое оружие. Нет, я просто а знаю, я просто знаю, понимаешь, как бы в чем дело? Я просто знаю, что для, для мусульман, для мусульман воевать на чужой земле это грех, харам. Ну спор... вот вы, вы, вы слушаете где-нибудь? Да. Где? Ну я же не чеченец и а не мусульманин. Ну, где вы служите? В Белгороде, на границе с Украиной. Ну с кем вы? С Россией? Да, граница России, Украина. Ну, вы свою родину защищаете. А честно сказать, не знаю, что я делаю. Мне кажется, что это очень вот. подлая война. Вот они тоже, по-моему, не знают, что они делают. Кто они? Вот там украинцы. Украинцы знают. Украинцы как раз свою родину защищают. А вот что мы там делаем, большой вопрос. Не знаю. Вот вас надо это спросить, вы же работаете. Надо я еще. Я не работаю. Вот, вот я. Я играю на своей. Я... Ну, не, не. Ты, не, ты не упрощай, конечно. Потому что твои парни с Кадыровым тут тоже горе наделали на соседней земле, поверь мне. Кто? Кадыровцы горя на соседней земле наделали. И на нашей тоже. Там, где -то вы бывают кадыровцы? Да. Почему им не говорите, что... Говорю. Что вы говорите? Говорю, что мародерят, говорю, что не воюют, говорю, что Кадыров кафир, говорю, что он предатель чеченского народа. Вы прям это Кадыров, Кадырова говорят. я не видел ни разу, а чеченцам говорю. Чеченцам вы говорите, да, да, в глаз, да, глаза. Да, в глаза. И тебе в глаза говорю. Не верю. И тебе, не, в, верю. И тебе в глаза говорю. Мне не, не в глаза, мне часто рышки говоришь. Да, ну так приезжай ко мне в военкомат, я тебе а, скажу. Вы так говорите, да, и другим чеченцам. Ну, и а что, я неправду говорю? Правда или неправда, вы же В лицо это да, не Да, в лицо будете? говорю, буду. Не будет, Буду. Не верю. Ну это дело твое. я же не обязан тебя переубеждать. Ты можешь верить, можешь не верить. Ты же вот ты, ты же вообще ничего не делаешь. А вы что делаете? Чатулятки сидите дома? Ну потому... конечно дома. У меня же рабочий день не круглосуточный. А... Я тебе говорю, что я тебе говорю, Благодарю. я тебе говорю, что война преступная. Я, хотя и гражданин России, говорю тебе, что война преступная. Я говорю, что нам нечего делать на чужой земле. Это вы мне, мне должны говорить, это Путину должны вы говорить. Путин, мне Путин, это... хуйло, там все понятно. А я должен говорить вот, всем. говорите, да я, я не а... воюющий, я дома сижу. Ну это пока. А завтра, послезавтра тебя призовут. Вот призовут... что будет, будет. Ну, то есть тебе все равно. А скажи мне, если бы тебе пришлось выбирать, воевать в чеченской армии или в российской, ты бы что выбрал? В смысле? В прямом. Чеченская армия, это российская армия. Mm -hmm. А вот есть э, такие подразделения, как э, батальон Шайха-Мансура. А, не знаю, блядь. Джахара Дудаева. Это, это в Чечне, да? Mm -hmm. Ну как, это? На, это на войне. Ш, э, ш, Но, не в Чечне. Ш, ну так, конечно, не в Чечне. В Чечне нет. Я да. буду в, в Чечне же нет боевых. О. Если надо будет, вот. я буду в Чечне. Вот. вот это я и хотел от тебя услышать. Вот в Чечне буду у себя. Защищать Чечню? Родину буду защищать. А что твоя родина, Чечня или Россия? Родина, вот, Россия, Чечня. Так Россия или И Россия, и Чечня? Россия это Чечня. А не Чечня это Россия? Послушай меня, у тебя что, ух нету, что ли? Ушей есть. Не знаю, уж ух. Так родина Чечня это Россия или Россия это Чечня? Чечня это где? В России. В России? Это оккупированная Россия территория. Не оккупированная. Ты покажи хоть любую республику, покажи как Чечню. А, в смысле, то, что вам дань платят, то ты То, что вам платят дань и взятку, чтобы вы не бунтовали. Какую я? Я никакую дань не получаю. Ты нет, а вот клан Кадырова получает. Не знаю, клан не клан, мы все. Не интересуешься политикой, да? Чеченцы воюют за свободу. А вот те, которые не знают, это так себе чеченцы. А ты за кого воюешь тогда? Я подлец. В смысле? Ну, в смысле, я плохой человек. Ну, ты же говоришь, что ты хороший человек, просто политикой не интересуешься. Я не говорю, я не хороший, я хороший человек. Ну как, ты говоришь, я ни при чем, я не при делах, а я осознаю, что я виноват в развязанной войне. Я осознаю, что Россия, моя страна, где я гражданин, воюет против моего народа украинского, потому что я этнический украинец. У вас какая должность? Да должность какая разница? Заместитель военного ну, моя. Вот, ты же управляешь людьми, не, ты же отправляешь. Я не отправляю, Почему ты... тех, которых я отправляю, они все едут назад домой, а другие отправляют. Не знаю, я вообще не интересовался. Только понимаешь, в чем разница? Я осознаю, что я делаю плохо. А ты пытаешься прикрыться и говоришь, я не знаю, я не интересовался. А ты вот подумай... А ты, а ты, а ты вот подумай. Я где-нибудь работаю. А, понятно. Я работаю, плачу налоги, я ни при чем, да? А ты вот в следующий раз мы с тобой увидимся здесь, или, может быть, ты приедешь ко мне в Белгород, поговорим. Не приедешь. Ну ладно, тогда здесь встретимся. Ты подумаешь о том. В России, на родине буду жить. Хорошо. Ну, может быть, я у тебя там окажусь как-нибудь. В каком-то городе? В Грозном. Нет, конечно. Ну хорошо, в Чечне я окажусь. У тебя там. встретимся, представляешь, где-нибудь на, на центральных улицах Грозного и поговорим. Поговорим. Был когда-либо в Грозном, был. Mm. К счастью, нет, не пришлось мне воевать там, не пришлось убивать. Вашего... Да, просто приехали бы. Приш... Ну, приехать в гости, да, приехал бы, но мне стыдно, после того, что было сделано с Грозным в 90-х, когда камня на камне от него не осталось, и сотни тысяч людей убито. Сейчас приезжать и говорить, ой, как построили магрозно сначала уничтожили, потом построили. Сомнительное достижение, сомнительное. У вас же Белгора тоже построили. Белгород-то не разрушали. Вообще нет. Ну, во время Второй мировой войны немцы бомбили. А, вообще нет, да? Да. Не знаю. Это один Белгород, да, остался таким живым. Я еще раз говорю: немцы во время Второй мировой войны бомбили. Потом, когда наступала mm -hmm. Красная Армия, Красная Армия обстреливала, потому что тут были немцы. Но mm -hmm. после этого его отстроили, и все. А здесь была ситуация совершенно другая. Внутри одной страны Россия напала на народ своей страны и разбомбила Грозный, свой же. А можно э, задать вам вопрос? Что, можно? Нет, можно вам задать вопрос? Ну конечно, я же с тобой разговариваю. А вот тут почему вы сидите? Ну, я же тебе сказал, в самом начале разговора. Мы эвакуировались, город бомбят. Я остался один. Мне с кем-то поговорить, мне скучно. Понятно. А сколько вам лет? 58? 60. Ну, почти. Около того. Старше? Нет, 53. А, Пенсию получаете? Я в военкомате работаю. Какая пенсия? А, да? Ты вообще меня не слышишь и не слушаешь, что самое печальное. Это... А, со скольки? С 18 лет, да, призывают военкомат? Нет, ты можешь прийти и с 18, но призыв с 21. На, на срочную службу с 18. На контракт прийти с 21. Но если ты пошел 18 месяца два послужил, ты уже имеешь право добровольно подписать контракт. Только я не пойму, зачем ты спрашиваешь. Ты хочешь пойти повоевать? Не, я работаю. Не надо мне туда. Еще вопросы имеешь? Не. У, у, у вас есть вопрос? Я б, с удовольствием послушал бы какую-нибудь народную еще чеченскую песню. Ты завис. Ты завис. Ты что, все?